Подожди. Что, Кажется, шикает? что начинается, да? Серьезно? Да. Смотрите, Давай скажи всем начинается. пока-пока. Всем привет! Мы приехали на природу, нас тут едят комары, это даже не комары, а лошади. Естественно, любой выезд на природу, он невозможен без шашлыков, поэтому мы решили организовать мини-шашлык-челлендж. Вот, мы взяли мясные продукты. Мне кажется, это мы мясные продукты для Или кого-то. мы мясные продукты. Ну, в общем, тут происходит что-то жуткое и ужасное. Там кричит ребенок, и нас едят комары. У нас из продуктов есть сладкое, есть овощи, есть фрукты, есть мясо. В общем, будем вытягивать, как обычно, бумажки и смотреть, что каждому попадется. Да, доча? Из челленджа в челлендж ничего не меняется. Я говорю, они едят. Отлично. Начинаем! Бабуля. Да, у нас тут сзади полно зрителей, бабуля и дедулья. И по стандартной схеме тянет первая Ева, да, доча? Что тебе попалось? Антисека, это конфетка. Нет, тебе, Еве, попалась груша. Ев, вот клади грушу. Да, пока мы грушу кушать не будем. Мы ее даже не будем резать, мы ее порежем уже перед тем, как на шашлык сделать. Да, теперь тяну я. Так, надо все делать быстро, пока меня тут не съели вместе. Почему мне попался помидор? Так, помидор. Где моя чашка и мой помидор? Ева, клади мне помидорку. Давай. Комары! Комар Давай, челлендж! папа, ты знаешь, что это? Дави. Смотри тут. Апельсин. Апельсин? Апельсин. Отлично, апельсин. Так, Ев, что тебе? Что тебе? Ева, вытягивай. Какую хочешь бумажку? Так, что там? Мармеладные червячки. Да, точно. Вот такие вот тут на мармеладные червячки попались. Я еще плохо себе представляю, как мы их будем насаживать на шашлык, на шампур. Ну, наверное, как-то получится. Дальше. Так, Ева, что это? Это мне попалось маршмеллоу. Так, а маршмеллоу у нас вот с миньонами. Они меня едят, я уже не могу. Это просто челлендж на выживание. Так, маршмеллоу тоже оставляю пока здесь. Папа, давай. Блин, надо ускоряться. Мы, по-моему, пища. Пастила. Давайте дальше. Так, у Евы целых две бумажки. Одну кладем. Огурец. Огурец, отлично. Бери Папа, огурчик. давай огурец. Так, дальше я. Жуть, я даже не думала, что будет такой кошмар. Так, мне попался рахат лукум. Так, рахат лукум. Дайте мне мой рахат лукум. Вот он, целая тарелка рахат лукума. Угу. Папа. Такое ощущение, кроссовки мне прокусывают. Яблоко. Так, почему у меня так много продуктов, а у папы так мало? А, нет, все правильно. Давай, девочка, дальше. давай дальше. Ой, я посмотрела, вся в рахат лукуме. Так, давай. Ева, круассан тебе попался. Где наш круассан? Доча, вот такой круассан 7 Days. Так, мне попался киви. Киви. Пойдет Давай ко мне. быстрее. Кукуруза. Кукуруза это вот это. Это можно вот так. Кукуруза. Кукуруза на какой-то странной штуке. Я мистер Кукурузо. Давай, доча. А дальше, что тебе? Редис. Ева, редис. Давай, Ева, где твой редис? редиску бери. Бери вот эту. Нет, это морковка, вот, редиска. Смотри, мама. Мне кажется, под конец челленджа от нас останутся рожки до ножки, если честно. Папа. Нет, мама. Мама! Папа, как обычно, жульничает. Так, мне попалась свинина, капец. Я вообще не люблю свинину и не ем. Я не буду пока сюда класть, я запомнила, что у меня свинина. Давайте, папа, теперь ты. Ну, папа, ну ты что, совсем? Нет, так не пойдет. Вы представляете, он даже подсматривает бумажки. Ну-ка, не смотри. Лук, отлично. А папа не ест лук, а ему попался лук. Справедливо. Сосиска. Сосиска. Еве попалась сосиска. Ну не будем пока тоже ложить. Да, вот такая сосиска тебе попалась. Она пока пусть здесь лежит. Так, теперь я. Мне попалось... Ой, ничего себе, у меня прям мясной шашлык. У меня еще и крыло куриное попалось.
Ева, у нас с тобой хоть Давай. будет мясо, а у папы исключительно какой-то луковый. Чупари. Чё? Чакапай. Чокопай. Точно, папа. Чокопай. Мне кажется, чокопай на костре должен быть очень вкусным. Банан. Бабан. Банан? Бабан. Бери. А, подождите, банан, точно банан. Бери. Так, и мне тут досталась морковь. А где огурец, помидор у меня? А, огурец у тебя был, да? У меня морковь. Ну что, папа, давай вытягивай. Давайте, последняя. О, мармелад. Все, давай, папа, вытягивай мармелад. Это мой мармелад. Все. Мы пошли жарить наш шашлык, пока он будет жариться. Мы хотим поэкспериментировать с попкорном. Мы взяли несколько пачек попкорна. Вот, мы его хотим бросить в костер и посмотреть, как он себя будет вести. Вот так вот, да? Мы, наверное, бросим его в упаковке, посмотрим, что будет с упаковкой, и бросим потом без упаковки. Но вдруг Хочешь упаковка бросать? все-таки не загорится. Это что жарится? Так, Ты это и есть будешь. В общем, вот такие вот чудесные шашлыки у нас получилось. Особенно у папы. Очень, да. У папы тут ничего не осталось практически, кроме этого. Кто там? Лук? Лук, апельсин и что-то еще, и кусок яблока. У меня все более-менее, но у меня недожаренное мясо. И зато сладкого у меня тоже ничего не осталось. Вот у Иуськи, по-моему, шашлык сохранился прям практически в первозданном виде, да, доча? Хотя можно даже съесть сосиску. Вот. Мармеладный червяк потерялся. Да, мармеладный червяк у нас, видимо, утек. В общем, я бы не знаю, я бы не стала бы есть такие шашлыки, да, доча? Поэтому, Поэтому не рекомендуем вам. да, будем Делать такой челлендж. или, по крайней мере, с нами делать такой челлендж. Ужас какой, сколько комаров. Ну что, давайте теперь попробуем провести эксперимент, да, хотя бы, может, у нас эксперимент удастся за место Давайте. нашего шашлыка. В общем, мы взяли попкорн для микроволновой печи, который нужно класть. Ох, подожди, он такой жирный. Жирный вообще. Его нужно класть в микроволновку, тут пакет, в общем, надувается. Ну, обычный попкорн, да попкорн. Сейчас попробуем его бросить туда, бросай. Туда прям хорошо бросай. Прям хорошо. Давай вот так вот. Оп. Ай, не бросили. Может, он надуется? Не-не. конечно. Думаю, надо немножко отойти. Давайте посмотрим. Ева, смотри, что происходит. Вдруг он сейчас как начнет стрелять. Что, ничего, что ли, не будет? Дочь, подожди. Не будет, не будет. Что вот меняется? В смысле? А этот? Ну-ка, а если мы сейчас достанем? Сейчас его мама высыпет. Отрывай этот кусочек. О, какой действительно, фу, противный на самом деле. Я его сейчас разнюхала, он какой-то противный. Что, не будет взрыва? Че, не будет нам... Ева, представляешь, сегодня не будет шашлыка и не будет у нас... Костер. Да, мы просто топим костер, по-моему. У нас сегодня не состоялся шашлык. Он весь уплыл. Доча, мне кажется, уже бессмысленно делать, потому что мы выбросили несколько пачек, поняли, что у нас, по-моему, ничего тут не получается. Вот эту? Ну давай попробуем вот эту. Вдруг получится, да, доча? Тут разного вида попкорн. О, смотри, как хорошо горит. Вот это как, правда, хочешь бросить? Ну давай. Вкусно пахнет? Давай, бросай тогда. Ну-ка. А это карамельный попкорн. Ну все, отлично горит. В общем, эксперимент наш тоже не удался. Точно так же, как и нам не удалось поесть наших шашлыков. Но в любом случае, по-моему, было весело. И мы в очередной раз... Ой, подожди. Что? Кажется, Шикает? что начинается, да? Серьезно? Да. Смотрите, Давай скажи всем начинается. пока-пока. Нет, смотрите, попкорн.
Я же хочу снять это, если... Давай, папа, тащи камеру. У нас получается попкорн. Ева, смотри. Ты видишь? Бабушка у нас получилась. Вы видите? Он сразу же, он появляется, но внезапно сразу же сгорает. Посмотрите. Да, полопался. Короче, это нужно быстро сейчас его оттуда выколупывать, пока он еще не успел сгореть, да. Ев, ты видишь? Смотри, белые зернышки появляются. Пум-пум. Нет, один-то просто даже прыгнул. Прыгнул? Да. Ничего себе. Вот, ты же видишь? Да. Рядом с пачкой лежит белый. Ага. Ой, смотрите, прям реально скачет. Ты видишь, как они скачут, доча? Ну супер. Ну, я ожидал, конечно, что они все разом так от температуры. Ба-ба-бам! Я тоже. Слушайте, а вдруг они как начнут бабахать? Все-таки у нас хотя бы что-то получилось за сегодняшний вечер. Мы, по крайней мере, увидели, что на костре все-таки можно делать попкорн, только его нужно очень быстро доставать, пока он еще не успел прогореть. Пока-пока! Если вам понравилось наше видео, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и заходите к нам на страницу ВКонтакте. Да, доча? Пойдемте жарить нормальные шашлыки. Пойдем. Да.